а я подоконник ладонями грею. Остались минуты на этой планете, и я улетаю по Брэдбери-Рэю сквозь иллюминатор окно по-научному. Я вижу тебя с твоей сумочкой странной. Я вижу собаку, что лает беззвучно, и давние лица, и дальние страны. А ты остаешься, тебе здесь неплохо, и все ты смеешься, и все тебе похуй. Нам встретиться где бы, да где, я не знаю. Дивлюсь я на небо та йду